Здравствуйте. Меня зовут Леонард, со мной несколько моих помощников. Откройте дверь, пожалуйста. Этот чувак просто огромный. Что будем делать? Я не знаю. Вежливо попросим их уйти. Здравствуйте, Леонард. Мы... Это папа Эндрю или папа Эрик? Я уже познакомился с вашей дочерью, Вен. Она очень рассудительна и добра. Уверен, вы ей гордитесь. Это Эрик. Извините, а что вы хотели? Пожалуйста, откройте дверь. Я бы хотел поговорить с вами лично. Скажи им, чтобы ходили. Пусть они уйдут. Вен, не мешай. Мы вообще-то не ждали гостей. Простите, но мы сейчас не хотим говорить с вами. Я понимаю. Извините, что прерываем ваш отдых. Тем более в таком красивом месте.